Ну а в Бурятии из-за лесных пожаров действует режим чрезвычайной ситуации. Там горит больше 11 тысяч гектаров леса. В Забайкалье огнем охвачено почти 6 тысяч гектаров. В регионе также введен режим ЧС. С пожарами борются в Амурской, Иркутской, Свердловской областях, также в Красноярском крае. В тушении участвуют почти 500 пожарных парашютистов и десантников. При этом на всем Дальнем Востоке площадь лесных возгораний за сутки уменьшилась больше, чем на 2000 гектаров.